Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Каф. Валь Кур'анил Маджид. Каф. Клянусь славным Кораном. Баль аджибу ан джаахум мунзирун минхум факаля аль-кафируна хаза шай'ун аджиб. Но удивились они тому, что к ним явился предостерегающий увещеватель из них самих, и неверующие сказали: «Это нечто удивительное». أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجْعٌ بَعِيدٌ. Неужели воскрешение наступит после того, как мы умрем и станем прахом? Это возвращение невероятно. قَدْ عَلِمْنَا مَا تَنقُصُ الْأَرْضُ مِنْهُمْ وَعِندَنَا كِتَابٌ حَفِيظٌ. Мы знаем, что земля отнимает у них, и у нас есть сохраняющее Писание. بَلْ كَذَّبُوا بِالْحَقِّ لَمَّا جَاءَهُمْ فَهُمْ فِي أَمْرٍ مَّرِيجٍ. Но они сочли ложью истину, когда она явилась к ним, и теперь они находятся в замешательстве. أَفَلَمْ يَنظُرُوا إِلَى السَّمَاءِ فَوْقَهُمْ كَيْفَ بَنَيْنَاهَا وَزَيَّنَّاهَا وَمَا لَهَا مِن فُرُوجٍ. Неужели они не смотрели на то, как мы построили и украсили небо над ними? В нем нет расщелин. وَالْأَرْضَ مَدَدْنَاهَا وَأَلْقَيْنَا فِيهَا رَوَاسِيَ وَأَنبَتْنَا فِيهَا مِن كُلِّ زَوْجٍ بَهِيجٍ. Мы простерли землю, установили на ней незыблемые горы и взрастили на ней всякие великолепные пары растений. تَبْصِرَةً وَذِكْرَى لِكُلِّ عَبْدٍ مُنِيبٍ. Для разъяснения и напоминания каждому рабу, который обращается к Аллаху. وَنَزَّلْنَا مِنَ السَّمَاءِ مَاءً مُبَارَكًا فَأَنبَتْنَا بِهِ جَنَّاتٍ وَحَبَّ الْحَصِيدِ. Мы ниспослали с неба благодатную воду и взрастили посредством нее сады и зерна собранного урожая. وَالنَّخْلَ بَاسِقَاتٍ لَهَا طَلْعٌ نَضِيدٌ. И высокие финиковые пальмы с лежащими друг на друге плодами. رِزْقًا لِلْعِبَادِ وَأَحْيَيْنَا بِهِ بَلْدَةً مَيْتًا كَذَلِكَ الْخُرُوجُ. Пропитание для рабов. Мы оживили этой водой мертвую землю. Таким же будет исход из могил. كَذَّبَتْ قَبْلَهُمْ قَوْمُ نُوحٍ وَأَصْحَابُ الرَّسِّ وَثَمُودَ. До них сочли лжецами посланников народ Нуха, жители Расса и самудяне. وَعَادٌ وَفِرْعَوْنُ وَإِخْوَانُ لُوطٍ. Адиты, народ фараона и братья Лута. وَأَصْحَابُ الْأَيْكَةِ وَقَوْمُ تُبَّعٍ كُلٌّ كَذَّبَ الرُّسُلَ فَحَقَّ وَعِيدٌ. Жители Айки и народ Тубба.
Все они сочли лжецами посланников. И сбылась моя угроза. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد. Разве мы изнемогли после первого сотворения? Но они сомневаются в новом сотворении. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ. Мы сотворили человека и знаем, что нашептывает ему душа. Мы ближе к нему, чем еремная вена. إِذْ يَتَلَقَّى الْمُتَلَقِّيَانِ عَنِ الْيَمِينِ وَعَنِ الشِّمَالِ قَعِيدٌ. Справа и слева от него сидят двое ангелов. مَا يَلْفِظُ مِنْ قَوْلٍ إِلَّا لَدَيْهِ رَقِيبٌ عَتِيدٌ. Какое бы слово он ни произнес, при нем всегда готовый наблюдатель. وَجَاءَتْ سَكْرَةُ الْمَوْتِ بِالْحَقِّ ذَلِكَ مَا كُنْتَ مِنْهُ تَحِيدٌ. Смертельная агония явит истину. Вот то, чего ты избегал. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ ذَلِكَ يَوْمُ الْوَعِيدِ. И подуют в рог. Это день угрозы. وَجَاءَتْ كُلُّ نَفْسٍ مَّعَهَا سَائِقٌ وَشَهِيدٌ. И каждая душа явится вместе с погонщиком и свидетелем. لَقَدْ كُنتَ فِي غَفْلَةٍ مِّنْ هَذَا فَكَشَفْنَا عَنكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Ты был беспечен к этому, но мы сорвали с тебя твое покрывало, и острым является сегодня твой взор. وَقَالَ قَرِينُهُ هَذَا مَا لَدَيَّ عَتِيدٌ. Его товарищ скажет: вот то, что приготовлено у меня. أَلْقِيَا فِي جَهَنَّمَ كُلَّ كَفَّارٍ عَنِيدٍ. Вдвоем бросайте в гиенну каждого упрямого неверующего. مَنَّاعٍ لِلْخَيْرِ مُعْتَدٍ مُرِيبٍ. Который отказывал в добре, совершал преступления и терзался сомнениями. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. Который признавал наряду с Аллахом другого Бога. Бросайте их в тяжкие мучения. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. Его товарищ скажет: Господь наш, я не совращал его. Он сам был в глубоком заблуждении. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. Он скажет: не припирайтесь передо мной. Я предупреждал вас заранее. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. Мое слово неизменно, и я не поступаю с рабами несправедливо. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. В тот день мы скажем гиенне:
заполнилась ли ты? Она скажет, нет ли добавки. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. А рай будет приближен к богобоязненным и будет неподалеку. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. Вот то, что обещано вам для каждого обращающегося к Аллаху и помнящего. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. Который боялся милостивого, не видя его воочию, и явился с обращающимся сердцем. ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود. Им будет сказано: входите сюда с миром. Это день вечности. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. Там для них уготовано все, что пожелают, а у нас добавка. وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص. Сколько же мы истребили до них поколений, которые превосходили их мощью. Они странствовали по земле. Разве есть куда сбежать? إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد. Поистине в этом заключено напоминание для тех, у кого есть сердце, кто прислушивается и присутствует при этом. وَلَقَدْ خَلَقْنَا السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ وَمَا بَيْنَهُمَا فِي 6 أَيَّامٍ وَمَا مَسَّنَا مِن لُغُوبٍ. Мы сотворили небеса, землю и то, что между ними, за 6 дней. И усталость ничуть не коснулась нас. فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب. Терпеливо сноси, что они говорят, и прославляй хвалой твоего Господа перед восходом солнца и перед закатом. ومن الليل فسبحه وأدبار السجود. Прославляй его в некоторые часы ночи и после земных поклонов. واستمع يوم ينادي المناد من مكان قريب. Слушай, в тот день глашатай воззовет поблизости. يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج. В тот день они услышат трубный глас истинно. Это день исхода из могил. إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير. Поистине мы оживляем и умерщвляем, и к нам предстоит прибытие. يوم تشقق الأرض عنهم سراعا ذلك حشر علينا يسير. В тот день земля разверзнется для них, когда они будут спешить. Нам легко собрать их таким образом. نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار
فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. Нам лучше знать, что они говорят, и тебе не надо принуждать их. Увещевай же Кораном тех, кто страшится моей угрозы.